Так, всех приветствую. И давайте такой сделаем расклад. Стучит, гремит, на пороге стоит. Что двери открывает, чем сердце успокоится, чем дело кончится. Сделаем на 3 варианта. Первый, второй, третий. Так, стучит, гремит, на пороге стоит. Чем сердце открывает, чем сердце успокоится, чем дело кончится. Стучит, гремит, на пороге стоит. Чем сердце успокоится, чем дело кончится. Стучит, гремит, на пороге стоит. Чем сердце успокоится, чем дело кончится. Стучит, гремит, на пороге стоит. Чем сердце успокоится, чем дело кончится. Так, стучит, гремит, на пороге стоит. А я пока карты раскладываю. Я всех благодарю вас за подписки, за комментарии. Я всех вас обожаю, всех вас люблю и всем желаю мира и процветания. И стучит, гремит, на пороге стоит. Чем сердце успокоится, чем дело кончится. И давайте посмотрим. Стучит, гремит, на пороге стоит. Так, синенький, желтенький, зелененький. Выбирайте. Первый, второй, третий. И давайте посмотрим. Стучит, гремит. Стучит. Стучит новость какая-то. От мужчины получите новость или от какой-то пары семейной, которая не очень хорошо к вам относилась. Может быть, она какие-то препятствия вам ставила, и вот вы узнаете такую новость, что эта женщина болеет, что эта женщина когда-то, может быть, вы с ней были друзьями, или это ваша свекровь, и сейчас на данный момент эта женщина от вас уходит, и новость спешит от мужчины. Может быть, это новое какое-то знакомство, а может быть, новость от мужчины прошлого, но тот мужчина, который очень много работал. И вот сейчас такая новость спешит, что этот мужчина двигается к вам, что этот мужчина, как бы эти препятствия не ставила женщина, этот мужчина все равно к вам двигается и хочет встречи с вами. И давайте дальше посмотрим. Стучит, гремит, на пороге стоит. На пороге стоит, да, мужчина, может быть, это родственник ее, а может быть, это сын, которому очень не нравится, которые делали, может быть, коллектив какой-то или шабаш, которые делали на вас работу, которые забирали ваш ресурс. И вот вы такую новость узнаете, что этот мужчина не нравится, он может быть даже в каких-то ограничениях сейчас, это может и по болезни, это может быть и в работе у него, но главное, вы эту новость узнаете, что этот мужчина уходит от вас, что этот мужчина злится. Это может быть все-таки мать с сыном, а может быть это ваши знакомые какие-то в вашем окружении, которые делали шабаш на вас и которые не хотели, чтобы вы двигались вперед. Ну, вот такую новость вы пока узнаете. И что же вы все-таки, как говорят, вам на все эти сплетни наплевать. Вы, главное, знаете свое движение, и вы движете вперед. И как бы на вас эти враги не влияли, вы знаете, и у вас есть выбор. Выбор с мужчиной, выбор идти, дать согласие этому мужчине или нет. Или, например, остаться с этими друзьями, или новых найти. Ну, вот такой вот первый расклад. И вот я думаю, что на колеснице вы движетесь вперед, вы убираете, вы узнаете новость, что женщина это с сыном или с каким-то родственником, они уходят от вас, и что к вам спешит мужчина, новый мужчина, у которого, это мужчина может быть издалека, это может быть мужчина, который живет где-то за границей или где-то в горах, ну, это не важно, но главное, что мужчина, который очень расположен к вам, который, может, хочет сделать вас счастливой,
который, может быть, хочет с вами встречаться, который, может быть, отдаст руку и сердце вам. И поэтому вот такую новость вы к вам спешит. Вы будете наполняться, а главное, что вы сейчас, у вас есть триумф, у вас есть вдохновение, и вы в этом движетесь вот сейчас. И вот такую новость вы узнаете. Ну, это в прошлом было, а сейчас вы на колеснице все-таки двигаетесь вперед. И давайте совет от Вселенной. Совет от Вселенной. Что Вселенная скажет нам по первому варианту? Что Вселенная скажет нам? Твой род дарит тебе доступ ко всем тайным знаниям и мудрости, накопление за многие поколения и благословляет, но использование их во благо. Мы верим в тебя. Ну вот такой первый вариант. Да, как бы ни старались враги, как бы они не злились, вы все равно наполняетесь и двигаетесь вперед. И у вас есть новость спешит от мужчины, который двигается к вам на своей колеснице. Или вы продвигаетесь вперед. И независимо от того, дадите вы согласие этому мужчине, главное, вы познали себя, вы полюбили себя. И вот такой расклад, а главное, что вас любит род. Вот такой вот расклад первый, а мы переходим ко второму. Ну, как свечка быстро сгорела. А мы переходим ко второму. Желтый камушек стучит, гремит, на пороге стоит, стучит. Стучит, может быть, родственники какие-то к вам приедут и напомнят о себе, а вы будете прибираться, может быть, дома, и застанут они вас в таком вот, что вы будете убираться. Родственники, может быть, которых вы не ждали, вы долго, может быть, сидели в одиночестве, а сейчас к вам приедут гости. Это может быть какие-то родные, а может быть просто хорошие друзья. Вот такая новость спешит к вам. Вы, может быть, это не ожидали, но вот карты говорят, что нужно подготовиться к каким-то родственникам, к каким-то друзьям или просто прибраться, ведь сейчас, говорят, идет священная неделя, неделя та, которая мы готовимся к Пасхе. И поэтому мы очищаем свой дом, мы очищаем свечами, мы наполняемся и чистим все, что не нужно, мы выкидываем, убираем, все, что нужно, мы оставляем, но не захламляем. Вот что спешит все-таки к вам? Вам спешит новая работа. Может, вы долго думали, сидели в каких-то ограничениях, у вас что-то вы не понимали, у вас были закрытые двери, или вы, может, думали, что же выбрать все-таки, отношения или новую работу. Но работа, если вы занимаетесь бизнесом своим, то, конечно, этим отношениям ваша работа не помешает. А если вы не работаете, то к вам спешит любовь. Вы эту дверь открыли. И как бы вы, может быть, угнетали себя очень долго, может, в мыслях терзались. Но главное, вот такую новость узнаете, что вы открыли дверь в новые отношения, вы открыли в любовь. И это прекрасно сейчас. Время весна, она в душе все так наполняет, и поэтому будете наполнены вы своими чувствами, своей любовью. Вот такую новость вы узнаете. Или все-таки работа, где вас продвинет, эта работа, где начальство будет очень довольно вам, и как бы вы не сидели в ограничениях, может, вы думали, может, вы нагнетали сами себя, и поэтому вот говорят, что у вас на работе будет все прекрасно и в делах, и работа пойдет с толком, как говорят, и любовь к вам идет, новое отношение, и это очень хорошо. И что же к нам идет все-таки, к вам идет, да, труд, где вы очень много работать будете, где вы будете совершенствоваться, где вы будете трудиться. Ну да, вот не зря выпала работа, где вас будут хвалить. На этой работе вы покажете себя, на этой работе будут все довольны. Ну и что же нам спешит? К нам спешит все-таки, ну, есть разбитое сердце, оно уходит у вас. Вы, может быть, в прошлом было разбитое сердце, но это сердце уходит от вас. К вам идут эмоции, к вам идет обаятельность, к вам идет любовь. Весь мир становится для вас чище, весь мир вас благодарит, потому что вы познали себя, вы познали любовь, вы познали свои знания, а главное, вы познали саму себя, вы познали любовь к самой себе. И вот к вам идет любовь, к вам идут отношения. А главное, что работа вам доставляет удовольствие, и вы будете много трудиться.
Ну и что же нам скажет род? Что же нам скажет род? И род говорит, твой род дарит тебе гибкость, принятие решений, которое пойдет во благо тебе и твоему роду. Мы доверяем твоей мудрости. Ну вот, конечно, мы выбираем свой путь, и какой бы путь вы ни выбрали, вас Вселенная благодарит, вас Вселенная направляет, и не забывайте благодарить. Конечно, мы любим род, и поэтому мы говорим, мы благодарим Вселенную, мы благодарим Творца, мы благодарим свой род за то, что он открыл нам двери, за то, что направил нас на путь. И что же, вот такой второй вариант, а мы переходим к третьему, зеленый камушек. Что спешит к вам? Спешит новость какая-то, что вы яркая звезда, что к вам спешит мужчина. Прекрасный вариант, что к вам спешит мужчина и спешат отношения новые, влюбленные по любви, что мужчина очень долго наблюдал. Мужчина, может быть, долго был в повешенном, он смотрел за вами и наблюдал, как вы горите ярко, как вы восходите на этот небосвод, как вы сияете, как у вас все прекрасно получается, все хорошо. И звезды говорят, что вы красавица, что вы просто женщина такая, которая полюбила себя, она ухаживает за собой, она себя любит, она себя ценит, а главное, она полюбила себя. И если она себя полюбила, то и любовь к ней, естественно, взаимная идет. Мужчина, который, может быть, долго был в повешенном, и сейчас отношения к вам идут. Это не говорит о том, что мужчина может быть из прошлого, но прошлое, как говорят, мы не хотим, и поэтому мы внимательно смотрим, какой мужчина идет. Ну, может быть, вы тоже к этому мужчине относились хорошо, может быть, вы где-то познакомились по интернету, и это будут новые отношения, которые дадут вам продвижение, где у вас будет взаимная любовь, и это прекрасно. И что же к нам спешит? Ну, долго вы сидели в лабиринте, долго, что вы не знаете, что долго сидели в лабиринте, что были подвешенным, может быть, вы не могли выйти на дорогу какую-то или неправильно выбрали, думаете, что вы неправильно выбрали путь, но это все уходит от вас, и вы как маг, хозяин своей жизни, вы звезда яркая, мальчики, девочки, переворачиваем на себя, вы очень ярко светите, и поэтому вот вы как маг, хозяин своей судьбы, вы выходите на новый уровень, на новые отношения, и выходите из лабиринта, и все, что было у вас подвешено, это уходит от вас, потому что вы сам маг, сама, как говорят, маг, сама женщина, которая умеет брать все свои в руки, все свои ресурсы, всю свою силу, все свои знания и направляет эту любовь в саму себя. Вот. Или в отношения. И что же вы не знаете? Вы не знаете, что к вам идет уверенность, что к вам идет решительный шаг. Может быть, вы все-таки согласитесь и дадите ответ какому-то молодому мужчине. Или, может быть, согласитесь куда-то поехать. И эти отношения вот уже не за горами. Смотрите, зелень, она уже прекрасная. Это значит, будет где-то май-июнь. И это очень хорошо. Ну да, нам хотелось бы побыстрее, но все-таки, когда идет букетный такой роман, то он, конечно, нас вдохновляет. И поэтому, что же вы откроете? Вы откроете совершенство в самой себя, вы откроете знания, вы откроете потенциал, и эта стабильность вас возвысит, потому что вы маг, вы яркая звезда. Да, вы по миру очень известны, вы по миру достигаете цели своей, ваши успехи видят, видят весь мир, и поэтому вы достигаете гармонии, вы достигаете наград, и как бы, как говорят, вас не подвешивали, вы все равно выходите на новый уровень, вы как маг. И это очень хорошо. И вам, смотрите, вы горите ясно, вы горите прям смотрите, как загораетесь, на вас по миру смотрят, весь мир на вас обращает внимание, и вы горите, у вас есть решительный шаг. Ну, вот такой третий вариант. И что же мне хочется сказать, что спешит к вам любовь, спешат к вам отношения, и что еще спешат, что вы горите очень ярко, что вы любите себя, что вы вышли на новый уровень
И вам идет награда, награда в отношениях, да какая бы награда ни была, вы принимаете это с любовью, вы принимаете и благодарите род наш, благодарите Вселенную за то, что она дарит вам такие дары, такие подарки. Ну, вот такой третий вариант. Ну да, все про любовь, и это очень хорошо. Это, конечно, прекрасно, потому что весна вдохновляет, а главное, мы не забываем благодарить Вселенную, благодарить род. Да, как бы вас не сажали в повешенном лабиринте, вы выходите все равно на новый уровень. Вы становитесь очень идете к своей достижению, идете к наградам своим, вы получаете эту награду, и у вас гармония с самим собой. И это очень хорошо. И что же говорит нам род? Твой род дарит тебе истинное понимание своей женской природы и благословляет на ее свободное проявление. И это очень хорошо. И вот такой третий вариант. А я вас всех благодарю, я вас всех люблю. И не забываем благодарить род, и не забываем благодарить Вселенную. Ну а я вам желаю всем мира и добра, и всем удачи. Всем пока!